Расскажи про Ганчемпу. Генчемпа великолепно. Это вершина, которая вот с какой стороны ты на нее не посмотришь. Она везде фотогенична, она везде завораживает, она приковывает к себе взгляд. Благодаря тому, что у нее белоснежная вершина, от которой входят два таких плеча, которые спадают очень круто в две стороны. Ну, не хотеть взойти на нее, наверное, невозможно. На нее ходили, официально на нее, наверное, ходили раза четыре, это то, что мы вычитали. Но я думаю, что существует энное количество людей, которые ходило не сильно афишируя свои планы, потому что это довольно-таки платная гора. Ну, да. даже в лоджиях нам спрашивали, не хотим ли мы туда сходить. Мы, конечно, на нее хотели сходить, мы, правда, всем сказали, что не хотим, но мы на нее хотели сходить. За ней находится довольно высокий перевал, он выше 5000 метров, почти 6. Наш перевал И слева от него, не видно, будет наша вершина. Перевал 5700 и вершина 6200. Ну, у нас сегодня попала ночевка на перевале, в принципе, группа чувствует себя нормально, хотя вот сейчас я стою на высоте 5-100, наверное, 5-100 с чем-то. Будет одна из наших пока что высоких, самых высоких ночок. Ну, нельзя назвать это первопроходом в полном смысле, потому что все-таки с него ходили на вершины, на вершину. Но тем не менее. В туристском смысле и в плане описания это все-таки первое прохождение. Мы на него залезли, поставили лагерь, пошли на него, на вершину, повесили немножко веревок, посмотрели путь, поняли, что путь в два раза сложнее, чем мы думали. Но поскольку это был наш первый выход на большую высоту, то у нас был такой сложный выбор. Нужно было выбирать или... Идти всей командой или отобрать лучшеньких лучшеньких и идти на вершину, пока что те, которые не лучшенькие, тихонечко помирают в палатке от недостатка климатизации. Ну и мы, наверное, здесь приняли, что, наверное, играть должна вся команда. И лучшенькие пошли, сняли веревки, мы пошли вниз. Вот, поэтому для нас осталась эта вершина в какой-то степени недоступной. Нельзя сказать, что совсем мы об этом жалеем. Вот, конечно, хотелось зайти на вершину, но, по крайней мере, это осталось мечтой.